Аналізуючи виробничі аварії, що сталися минулого тижня на Донеччині, голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький на прес-конференції зазначив, виробництво ціною життя нам ні до чого і пообіцяв вжити певних заходів. Погибло за прошлую неділю на производстві в аваріях 13 чоловік. І 42 два Тобто То на стеролі. а еще семь на других предприятиях. Это два в Славянске на коллекторе, это Янакиевский металлургический, один погиб, это Азовсталь, это леса у храма в Донецке на строительстве и сбили также дорожного рабочего в Горловке, шахтер селидов угля. Ну, Хотелось бы, конечно, в первую очередь посочувствовать родным и близким людей. Ну и пользуясь случаем, вообще вот, что мы с вами здесь встречаемся тоже, хотелось бы призвать руководителей предприятий, организаций, беречь людей, напрячься и проверить ситуацию для того, чтобы не допускать таких диких случаев и таких диких потерь в мирное время. Нам кровью трудовые победы ни к чему. Трагічний випадок із горлівським стеролом президент України взяв під особистий контроль. Усі виплати сім'ям загиблих будуть перераховані у повному обсязі. Власник підприємства теж пообіцяв надати фінансову допомогу родичам. Я також зустрічався, цілий день провів із власником, фірташем Дмитриєм Васильовичем. І теж ви знаєте у прийнятому рішенні. Тобто всі шість погибших членів сімей отримають скажем, такие финансовые компенсации от стирола. И на встречах с родственниками погибших звучали вопросы по социально-бытовым проблемам. Они тоже будут в основном решены. Вообще, конечно, большинство погибших это молодые ребята. Многие не успели жениться вообще не видели жизни. Ну что такое 85-й, смотри, 87-й год. У меня сын 88-го года, то есть это вообще детвора. И даже страховые выплаты у них э, незначительные, потому что они успели мало поработать. Поэтому очень важна вот эта поддержка собственника. Частина постраждалих у Горлівці та на інших підприємствах области сегодня отримують медичну допомогу у Донецьку. В больницах э, находится сегодня 22 человека с горловки, 8 в реанимации. Прогноз положительный, но заниматься очень серьезно надо, мы это контролируем. Почему мы всех, кого могли перевести, именно перевезли в Донец, потому что здесь есть и барокамера, и вот после таких отравлений людей проще здесь умение профессионалов, врачей и оборудования, имея здесь в Донецке, их проще вывести из этого состояния также были переведены в реанимацию два человека с Янакиева, тоже они в реанимации Калинина, а кто не в реанимации, они в больнице про Также в реанимации находятся и в больнице травматологии, тоже двое тяжелых, один крайне тяжелый. Везде собственники откликнулись, и мы как власть контролируем то, чтобы и Больницы и собственники здесь помогали. И в полном объеме была оказана помощь. Потому что ну, мы одного человека, как вы знаете, потеряли в Горловке, он был нетранспортабельный, мы не смогли просто его перевести. Я с ним общался, когда проведывал э, в первый день. И мне показалось, что человек, ну, ну, мне врачи сказали, что, к сожалению, при таких отравлениях снаружи вид у человека лучше, чем внутри. То есть... Логкі поражаються. Ще така дика аварія. Я думаю, ми зробимо об'язательно виводи. Таким аваріям необхідно запобігати заздалегідь, вважає Андрій Шишацький. Вони забирають життя працівників підприємств, ще й викиди з причинення аваріями на виробництвах становлять загрозу для мешканців міст. Нам нужна незалежна інформація, щоб датчики помимо бажання предприятий, щоб вони стояли і давали людям інформацію, яке состояння атмосфери, воздуха. в том или ином городе, где есть опасные производства. Потому что, ну прямо скажем, не спешат сообщать об авариях, не спешат обнародовать информацию о выбросах, а люди в первую очередь затем не верят. И есть элементы паники, но есть паника, которая основана на чем-то, потому что людей действительно... Оно накапливается, ну, такие вещи, как аммиак, если такие выбросы происходят, и люди о них не знают. А может быть, действительно надо реагировать более жестко и заранее. Были бы, была бы независимая информация, может быть, и предотвратили бы такие вещи. Поэтому контроль за состоянием воздуха будем внедрять уже в ближайшее время. И с Сименс ведем переговоры. Будем ставить датчики, будем ставить датчики в Донецке, в Горловке, в Мариуполе, в местах тепловых станций, которые тоже усиленно у нас загрязняют воздух. Люди должны владеть информацией и понимать, что они в безопасности или нет. Наразі Донецька обласна державна адміністрація разом із обласною радою готується до підписання меморандуму з підприємствами Донеччини, які найбільше забруднюють повітря. Четвертою стороною угоди виступить міністерство екології. Дважды був міністр екології на прошлої тут, в Донецьку. І знаєте, дуже важливий це по поводу відкуди брати деньги на датчики. Сьогодні, в зв'язку з тим, що бюджетний кодекс предусматриває, що більша частина средств за екологічні. выплаты идут, идет в государственный бюджет, мы ожидаем, что донецкие предприятия, Донецкой области заплатят 400 миллионов в центр. И, к сожалению, я не вижу, что вернется. А я так понимаю, мы, наверное, платим для того, чтобы какие-то госпрограммы здесь внедрялись. Поэтому мы продолжаем настаивать, опять шла речь и с министром экологии, чтобы кабинет министров Вышел с инициативой все-таки внести изменения в бюджетный кодекс, чтобы распределение было все-таки на месте. Все-таки проще сразу здесь оставить, чем ходить доказывать где-то. Ну и будем все-таки добиваться выделения серьезных средств по программам того же Северского Донца. Ведь сегодня Северский Донец, помимо традиционных загрязнений от наших предприятий, еще и водоросль заполонила. Сегодня просто заросли. У нас не берега, а именно днище, дно донца. И это, я считаю, если зимой мороз так не повлияет, если оно не вымерзнет, то надо будет думать, хоть бери и африканских сюда каких-то животных, бегемотов завозить для того, чтобы они съели. В конце концов, это в Африке они ее поедают. А здесь же идет зарастание, и никто эту водоросль не ест. Кроме всего прочего, бобры. Сегодня есть сплошные заводи, нашу реку можно могут превратить просто в болото. Когда идешь на лодке по Донцом, именно как карандаши поструженные деревья все свалены идет за пруда Донца, и плывущие, естественно, какие-то бревна, они все задерживаются. И сегодня Донец Може просто містами перетворитися в болото. І от тут, в першу чергу на чистку русла донца. Ми надіємося на асуарсну поддержку із заплачених нами деніг. На прес-конференції йшлося й про долю вуглегірської ТЕС. Наразі на підприємстві проводяться відновлювальні роботи. В цьому році запустять два блоки, а з 15 жовтня котельня опалюватиме домівки мешканців Світлодарська. Тим часом донечани, які піклуються про свій фізичний стан, невдовзі зможуть підкачати м'язи у спортивному комплексі Олімпійський. Приєднається до них і губернатор. В ближайше время відкритась РСК Олімпійського. Я сам хочу прийняти участие в заняттях спортом на РСК Олімпійському. Уже з новим руководителем, який будет определен. І хочу, щоб все-таки туди был доступ горожан. І в спортзали, сделать там фітнес-центр, доступний, надо, сделать надо доступ на площадку. Для чого ми сделали? Да, ми провели чемпіонат міра серед юношей, да провели зараз чемпіонат України. но нам треба, щоб у нас люди тренировались, щоб молодіж тренировалась там. Цієї осені триватиме програма вітамінізації школярів та дошкільнят Донеччини. На її впровадження планується долучити і позабюджетні кошти. Хочу сюди, звісно, смістити акцент. больше для э, выделения средств э, для этой программы из внебюджетных источников. Все-таки и города, и районы будут участвовать, и область будет участвовать, но хочу все-таки найти как можно больше спонсоров для того, чтобы витаминизацию провести в области детей. Но хочу подчеркнуть, что все должно быть справедливо. Там, где недоработают, я найду возможность, чтобы... Всі діти отримали можливість укріпити свій імунітет. Не пройшла обговорення на прес-конференції і шкільна тематика. За словами Андрія Шишацького, 96% шкіл готові до зими, втім актів готовності лише 30%. До того ж, Макіївська 77-ма школа. Нарешті дочекалася виділення коштів на ремонт кровлі.